Друзья, всем привет! Вы, как всегда, на канале Начинающий Газелист. Ну что, опять ломается газель. Блин, я просто уже не знаю, что она там, коронавирусом, что ли, заболела. Все такое по мелочи, ну опять простой, вот это вот не сильно такого глобального, да, но это все равно занимает время, отрывает от работы. В общем, так, звонит мне Саня водитель. Говорит, что-то стучит в колесе. Я говорю, в смысле, что? Такое ощущение, вот как будто рессора открутилась. Я, говорит, все, что можно было, пролез, протянул. Вот, но это не помогло, стук вот есть. Я ему говорю, блин, как колодка? Он говорит, ну, возможно, колодка. Я такой, стоп, стоп, стоп. У меня уже была знакомая история, когда я полез искать проблему стука, что даже ресивную балку поменял. Ну, но она была лопнута, реально, вот-вот она бы уже напополам просто переломилась бы, да. Но стук у меня не прошел, и потом в оконцовке оказалось, что направляющая на суппорте обломила. Вот. И как бы я ему сразу говорю, это стопудово направляшку обломило, потому что там уже люфт есть, выработка большая. Вот. И я же ему говорю, с правой стороны, ну, я для себя как считаю с правой стороны? Точнее, я ему говорю, с левой стороны, если смотреть вперед на газель. Он говорит, да. А когда мы с ним встретились ночью уже, то оказалось, он имел в виду, если сидеть в машине за рулем, вот, блин, я уже опять запутался. Сидеть за рулем, то есть получается, это левая сторона. А я имел в виду, если смотреть на машину спереди. В общем, левая сторона. Ну что. Давайте полезем, посмотрим, что там такое произошло. Вот, обломило, не обломило. Вот просто, ну, по звуку это все то же самое, как у меня уже было. И причем меня обломило так, что когда ты останавливаешься, да, заглядываешь снизу, все, болтик на месте, то есть суппорт стоит на месте, все в порядке, блин. И поэтому я не мог найти, пока я не полез просто поменять втулочки. Когда я полез просто поменять направляющие втулки, и я охренел. Я начал откручивать, смотрю, а там, ну, болт есть и пол втулки, а остальное просто выломало и выкинуло. Давайте посмотрим, что там происходит. Ребят, все понятно, смотрите. Просто тупо открутился болт, пыльник целый, втулочка на месте. Просто надо сейчас подобрать болтик и закрутить. Это, конечно, здорово, что его не обломало. И вот оно ему бьет, и звук как будто рессора. Ну, вот такая вот небольшая поломочка. Это, как говорится, 5 минут делал. Сейчас подберу болтик, закручу и все. Так что... О, этот тоже открученный, представляете? Глядите, я от руки его откручу. Офигеть. 3 месяца назад я менял, выкидывал видео, менял втулочки. Почему оно открутилось, непонятно. Ну, потому что я думаю, что некачественные я купил втулки. Скорее всего, они мне не нравятся, сам металл, который там. Так, здесь подтянуть, это значит, мне нужен болт на 8. Ключ будет, скорее всего, будет на 12-13, да, на 12. На 12 ключик, болтик. Так, а что тут еще у нас? А, нет, здесь все в порядке, а то я уже не удивлюсь, блин. Вот это да. Вот, а то Санек мне начал говорить, да там, походу, колодка, пружинка на колодке, все навернулось. Так, ну там все на месте. Надо сейчас тоже проверить, мне болты не расслабились. Я думаю, что расслабились. Я не мог забыть не дотянуть там что-то, просто потому что фуфлыжные. Не, здесь все в порядке. Здесь все в порядке. Колпачок закрыть. Сколько раз прокачивал тормозную систему, вот в этом месте не могу сорвать. Тут что-то надо придумать, поменять вот эту тему. Слизанная зараза, головочка даже не выдерживает. Так, ну вот и вся поломка. Проблема решилась. Так что если стук, а то просто уже началось, то что откручивать колесо, менять, разбирать суппорт, то есть идея была какая, снять суппорт,
просверлить, чтобы там было четко ровное гнездо, сходить к токарю и отдельно заказать ему, чтобы он сделал направляшку. Потому что там уже выработка по-любому раз обломила. Ну здесь, слава богу, все обошлось. Надеюсь, резьбу там никак не побило, ничего с ней не произошло. Сейчас болтик найду, закручу, и все будет в порядке. Шел я вот старый болт. Вот с-под направляшки. Получается он на 12. Ну, я думаю, что это он. Сейчас попробуем закрутить. Сейчас попробуем. Да, это болт с направляшки. Отлично. Все. Ну, дело в том, что большая часть ключей в Газели, ключи от Газели у Саши. У Саши выходной. Не хотел его беспокоить, потому что он и так очень-очень много уже ее здесь ремонтировал. Вот. Пойду сейчас дома еще посмотрю, может быть дома найду. Что-то тут. Да не, нормально все. В общем, все, сейчас ключ на 12 найду, затягиваю, и вся проблема решена. Ребят, ни гвозда, ни жезла. Всем удачи, пока.